Далее мы приглашаем на сцену учащуюся, учащуюся в воскресной школы храма Луки Крымского Добровец Мария. Марина, у нас сегодня еще одно за стихотворение замечательно почитает Михаила Юрьевича. Радостной зеленого леска, когда растут, обрывная душистой, румяным вечером и утро в часть золотой, И под кусами ландышки серебристый приветливо кивает головой, Когда зеленый ключ играет по обраву и погружая мысль в какой-то смутный сон, Не бесит мне таинственную саму, Страмильный край, откуда мчится он. Тогда смиряется в душе моей тревога, Тогда расходятся морщины на челе, И счастье я могу постигнуть на земле, И в небесах я вижу Бога.